Пришла сегодня в, образе, в образе, цыган? Я, она пришла из цыганского табора. Там где кони пляшут и гуляют. Кони Я сейчас хочу взять главной цыганки табора, у матери, Рома. Это Ромала Игоревна. Здравствуйте, Романа Игоревна. Ромала. Ромала. Здравствуйте. Дайте тебе, блядь, Здравствуйте. А, теперь можно да, У вас самый знаменитый театр в Москве. Какой нахуй театр? Романс. Вы что? Гитара не слышишь? Это потом вылезешь, сука. Давайте цыганочку! Хопа! Хопа! Снимай! Снимай, снимай, сука! Хопа, хопа, хопа! хопа. Ты куда, ты, ну ладно, ну, все! Скажите, как образовался... Образов... Ну, так, в спиной, в да, я Скажите, пожалуйста, как образ... образовался ваш театр Романс. Романс? Мой театр образовался очень э, интересно. Когда мне было пять лет, я э, в садике стала хорошо петь. В общем, пела-пела... Вдруг пела, стал... не, не стала учиться, стал хорошо петь? Да. То есть... То есть никакие не музыкальные школы, вы ничего не заканчивали? Ну, вы слушайте дальше. В общем, в садике меня увидели, что у меня хорошие голосы, короче... Кто это... увидел-то? Преподаватели, ну, по... Да вы, кстати, точнее. Для зрителей это полезно. Вот. И меня, короче, направили в школу заниматься голосом, всякой хуйней. Это надо вызвать потом. Вот. И там познакомился с моим табором. Я не пойму, цыгане, ты чё были, блядь, сайки? Чё вы были? Да, вот, вот, и, мы, и мы, короче, решили создать свою, свой театр. Вот. Романс-романс. Романс-романс-ромэн? ромэн нет, романс-романс. Романс-романс. А, почему вас назвали Ромала? Это как-то по цыгански ну, но как-то какое-то значение имеет это слово? Я не знаю. Просто Ромала. Просто Ромала. Просто говори, просто Ромала. Скоро будет Мой любимый фильм это... Я тебе не пропишу, как Ромал для него спинул. Иди микрофон. В общем, Ромал... Блядь, взяла! даже не договориться. Ромал, Ромал, давай! Уберись! Да не упадет, я держу. Румал румала переводится... Это свет, свет, свет и, как их держишь, греческого, как их То есть это переводится как поющий-поющий. Поющий-поющего? Поющий в Давайте бит... споем вот этот роман охуенный. Поющий в терновнике, в колючем! Птичка заблудилась. мои Любовники, обычные любовники! Птичка застрелилась. Почему так птичка плохо? Жизнь. Жизнь. Странная штука. Это судьба. Лох это судьба. Лох это не судьба, это образ жизни. Да. Ну все короче, наверное, да? Ты хочешь кушать? Да. А покажи сиську мне, и мы закончим. Ну, сейчас. Может, ничего не показать? ты можешь сиську показать. Маму да, ну, скажи. Сейчас, блин. Быстро да. показала. Ну, ладно, покажи коленки, блядь, что ты даже не танцуешь, цыганка, блядь, пиздец какой-нибудь. Да ты танцуешь, да, ногами танцуешь, мне сегодня длинные юбки, ты бы этом не знала? Ну, у тебя новый век. Ну, сейчас, я могу только встретить сиськами. Ну, третий, Перейди, не танцуй, цыганка. Niye şimdi şöyle bol süpürürsün video da? Hayır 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 hayır